Вітаю вас в ефірі першого національного про головне. Програма, що робить події зрозумілішими. Сьогодні говоримо про те, як пов'язані між собою український спорт і здоров'я нації. У 2012-му Україна господарюватиме на європейському футбольному чемпіонаті, а ще десятьма роками згодом бажає провести зимову олімпіаду. Водночас, численні успіхи українських спортсменів за поодинокими випадками відходять у минуле. Олімпійці вже не повертаються з врожає медали чи взагалі з медалями. Натомість українські паралімпійці, спортсмени з обмеженими можливостями, попереду планети всієї. Ну, чи можна ж тоді говорити, що за спортивні провали відповідає в тому числі здоров'я українців? Наскільки пов'язані трагічні випадки на уроках фізкультури у школі і проблема появи потужної спортивної зміни? Про це говоримо із представником спорту, де здоров'я критично важливе, і представником медицини, яка це здоров'я, має повертати чи відновлювати чемпіон світу з боксу і політик Віталій Кличко. Він приєднається до нашої дискусії трошки згодом і відомий своїм профілактором, вертебролог. Вячеслав Евминов. Витаю вас, Вячеслава Володимировича. Украинцы здоровая нация и спортивная нация? Я бы не сказал, что она здоровая. По всем статистическим данным, на сегодняшний день украинцы живут меньше всех. Ну, немного, мы говорится, проигрываем в этом России, где-то всего на два месяца. По продолжительности жизни мы действительно отстаем очень здорово. Как может быть здоровая нация, если она так мало живет? Чи на нація А, чи Сп... Показатели, которые мы добиваемся на международных соревнованиях, чемпионатах мира и... и, Олимпийских игр, мы довольно успешно выступаем. Но вы понимаете, у нас еще сказывается старый задел. И спортивные базы еще каком-то немного работают. И тренеры, самое главное, имеют высокую квалификацию. То есть, вот тот самый задел, который с времен Советского Союза, еще до сих пор играет. А я так все на спад, на спад, на спад, на спад. Ну, вообще, даже по уровню выступлений, конечно, идем этот спад. Стан здоровья и стан спорта в Украине якось между собой повязаны. Вы понимаете, это напрямую зависит. Я еще работаю, будучи работая тренером, мы всегда, конечно, отбирали. На самых крепких, здоровых ребят и девочек, начиная со школьных камьев ходили по классам, тренеры отбирали высоких, рослых. И обязательно советовались учителям физкультуры, кто у него в классе на сегодняшний день имеет хорошие показатели и на спортивной подготовки. И самых лучших, конечно, приглашали на уже детские спортивные школы. Вот. Поэтому на тот момент э, общее такое направление здоровья было намного выше. И объясняется, что, прежде всего, это физической активностью. Меньше было телевизоров, не было компьютеров. Вот. Нация жила, знаете, так сказать, активно в физическом плане. В значения... червях доводилось много стоять и бегать, в да. пошуках товаров. Я дефицит... по себе знаю, что все свободное время проводили на улице. Так. Поэтому, конечно же, мы выросли более здоровыми, крепкими. За останні кілька років на уроках фізкультури померло 13 школярів. Таку статистику дають наші аналітики. Міністерство освіти і науки внаслідок знизило нормативи по окремих фізичних вправах. А це в нас нормативи такі жорсткі, пане В'ячеславе. Чи діти хворі? Я думаю, що прежде всього низька фізична активність початку. Означало... начиная буквально вот с детского садика, как только дети идут в школы, больше сидят, потому что акценты прежде всего смещены, конечно, в общеобразовательные предметы. На сегодняшний день, если взять, смотри, какая дети всего обеспечены физической активностью где-то приблизительно на 10% от своей физиологической потребности. После урока в школе значит, дети приходят домой опять же за телевизоры, за компьютеры, за уроки. И на улице, вот заметьте, очень мало детей выходит. Тем более, что на сегодняшний день на улице, во дворах практически негде заниматься. Детские спортивные площадки, которые с времен Советского Союза, на сегодняшний день не благоустроены. Они находятся в таком состоянии, что как можно заниматься в пыли или на асфальте на тех площадках, которые дети сегодня занимаются, медицина говорит, что в 2-3 раза выше количество респираторных заболеваний от занятий на этих площадках. То есть, как ни крути, это снижение нормативов, оно, в принципе, отвечает логике. Как-то коло выходит, да? дети имеют такой стан здоровья, что их не можно заявить раз навантаживать физически. Как выйти, как разорвать это да. порочное коло? Учитель физкультуры, вообще-то, специалисты очень хороший. Они прошли хорошее обучение, хорошую базу имеют. Но в связи с тем, что на сегодняшний день действительно уроки физкультуры всего 2-3 раза в неделю очень мало второй момент, дети, которые сегодняшние дети приходят на уроки физкультуры они не имеют возможности заниматься индивидуально по отдельной программе фактически я бы сказал, что уроков физкультуры вообще никого не нужно освобождать просто нужно правильно дозировать нагрузки а такой возможности как раз ни преподаватель физкультуры, ни условия школы не позволяют этим делать вот почему такие проблемы а то что количество смертей они в Советском Союзе були, понимаете? це просто на сьогоднішній день. Ви вот, питаємо нас э, пропаганда, тому що одразу кожен чоловік вже виден на сьогоднішній день, потім афишируется і подається. Причина смерті цих школярів це переважно серцево-судинні захворювання, і вони дійсно в частині смертності э, дуже великий відсоток займають. Ну практично найбільша да? найбільша причина смертності це якраз хвороби серцево-судинної э, системи людини. Э, наскільки тут... Э, завыны в способ житья. Дело в том, что от здорового образа жизни, если неправильно человек ведет себя изначала, где-то приблизительно процентов на 50, наше здоровье, конечно, зависит от здорового образа жизни. А те крайние такие моменты, которые бывают от гибели детей на уроках физкультуры, это, я считаю, слабая диагностика. Все-таки обязательно на более раннем этапе нужно определять, э, для, для, э, устанавливать диагноз каждому ребенку. Поэтому диспансеризация должна быть регулярно, постоянно, э, ежегодно и более серьезно, более углубленно именно в этом направлении. Вот та система диспансеризации, которая существовала, она же не позволяет все-таки выявить такие серьезные изрушения у организме человека? Ну, понимаете, на, на сегодняшний стадии. день... потребнее, может, более мне кажется, а на гроши Ну, здесь, ну, это понятно. Дело в том, что медицина не всесильна в данной ситуации, понимаете. Здесь еще многое зависит и от родителей, когда то, как не родитель, должен видеть и определять состояние своего ребенка. И уже при первых же симптомах, если у него отдышка начинается, если у него жалобы, он должен обязательно обращаться к специалистам, врачам, педиатрам, чтобы на раннем, более раннем этапе в мале определить возможность заниматься именно нагрузками, физическими нагрузками ребенка и обязательно идти к врачу, чтобы установить точный диагноз. Пане Вячеславе, ну от, з власного досвіду скажу, от, з ким не спілкуюсь, майже кожен другий скаржиться на проблеми хребта. От, я сам скаржуся на проблеми хребта. І при чому вік від школяра і до пенсіонера. Якось по-іншому може бути. В тому, що ну, ми вже від в Второй ну, момент. На, у нас, если мы говорим о дітей. Я этим вопросом очень плотно занимаюсь, и мы когда проводили обследование одной из школ Киева, города Киева, то оказалось, на первом, на первом этапе, значит, ученики 1 четвертого класса где-то 60% норма, где-то у 30% диагностируют нарушение посанки по и где-то у 10 сколиоз. А вот уже у выпускников старших школ картина резко меняется. Если, допустим, норма была где-то 60%, то у старших классов уже норма 10%, уже нарушение самки 50%, Сколиоза диагностируется уже 30-40%. То есть и фактически это образ жизни. Почему дети. А какие вот? образ життя? Ну, ну, ну неправо, не сидеть в, в школе, в дома, ну, везде. Вы понимаете, на сегодняшний день если взять вообще образ жизни, это и школа, и дом, и родители, и преподаватели, и государство. Понимаете, пропаганда здорового образа жизни у нас на сегодняшний день – это на нуле. Я, знаете, люблю заниматься статистикой. Вот взял газеты «Факты» и посмотрел программу. Вот вы посмотрите, из 20 каналов, которые там, значит, общее время трансляции около 400 часов в сутки. Я взял фломастер и отметил, все программы, которые направлены на здоров... по здоровой жизни. И нашел всего 2,5 часа из 400 часов общей трансляции. там, Отже, у нас є рідкісна можливість, нас дивляться батьки дітей. Ну кілька порад тоді знову ж таки неправильно сидять. Це проблема меблів, чи це проблема як сидіти? Да. правильно? Кілька порад, власне, як стежити і що треба робити? Ну з чого починати? Крім заняття стулья. Перешли, я опять же акцентирую внимание на родителей. визуально можно вполне определить, во-первых, как ребенок сидит, как он ходит, как он просто взять его, поставить к стеночке и посмотреть, какие у него нарушения. Выше ли одно плечо, или, например, посмотреть длину ног. Ну, родители, это, знаете, у меня был такой пример интересный. Мама врач. Пришла к нам и говорит, вот у меня сказали у моего ребенка вторая степень сколиоза. Я говорю, как вам сказали, вы же врач. Она говорит, понимаете, я даже не обратила внимания. И только когда мерила одежду ребенка перед школой, мне подавщица сказала, что, смотрите, у вашей девочки перекос. Поэтому ей нужно обязательно потом подогнать форму по ее фигуре. Я сказала, что определил, где-то 2-3 сантиметра, значит, одна пола длиннее, одна короче. То есть мама врач даже не обратила внимания. Поэтому, например, у нас есть такая программа, которая на первом этапе, значит, как бы мы учим родителей, как э, определять э, самим состояние ребенка, именно в частности нарушение осанки или искривление позвоночника. А где с целью программы можно ознакомиться? Ну, это у нас в центре. Вот. Хотя на сегодняшний день, значит, у меня вообще-то не медицинский центр, у меня спортивный клуб. Просто в спортивном клубе мы э, занимаемся таким направлением лечебной физкультуры. И врачи спортклуба на первом этапе, например, прежде чем допустить ребенка к занятиям, обязательно делают средства. Но определять, до спортклуба выходит, все же не, не дойдут. то возможно, более широко население Украины. Чи есть книжки? Какие? Мои книги? Да. Конечно. Я написал много публикаций и книг выпустил. И свою книгу основную, как она называется, «Как нас всегда победит будет в спине». Так что есть у меня и книги, есть, можно зайти на сайт посмотреть. Там фактически я описал всю методику, там все можно узнать. Так, подобный не дали. Так, до нас приєднався Віталій Кличко, спортсмен, видатний спортсмен і політик. Пане Віталію, вітаю вас. Ми говоримо Віталій. в цій студії про те, як зв'язані між собою здоров'я нації української і стан українського спорту. На вашу думку, пан Вічлав свою думку висловив: українці здорова нація, спортивна нація, і як ці поняття між собою зв'язані і залежні? У нас прекрасні традиції спорту в Україні. И доказательством этому есть огромное количество достижений в прошлом. Сегодня нам есть чем гордиться. Но состояние спорта, всей инфраструктуры с огромным дефицитом финансирования и отношения к проблемам спорта и массового спортивного движения, к большому к сожалению, вызывает желание быть лучшим. Мы помним, какой был массовый спорт в... еще 20-30 лет назад. Готов к труду и обороне. Можно по-разному, я помню, еще мальчишка было престижно иметь такой значок, можно по-разному относиться к многим вещам, которые были в прошлом, но массовый культурный спорт тогда, еще в советские времена, был... Нам є чому поучитися і взяти примеров із чого. Чому ну, зараз цього немає? Всі настільки хворі, що немає змоги займатися спортом. Желання займатися спортом огромное. нет возможности для занятий спортом. И на сегодняшний день отсутствие элементарной спортивной базы, отсутствие тренерского состава, отсутствие заработных плат соответствующих. Очень часто прекрасные тренера, энтузиасты своего дела уезжают за границу для того, чтобы ну, поправить свое финансовое положение. Либо находят другую работу, которая приносит их семьям более больше достаток, чем работать просто тренером или учителем физкультуры. Вот такая вот ситуация, и такая ситуация, к большому сожалению, по всей Украине. Занятия спортом или э, в спортивных клубах может позволить себе не каждый, так как э, не секрет, что занятие стоит от нескольких сотен гривен, что не каждый ребенок или не каждая семья, не, несколь, э, может себе позволить до да, нескольких тысяч э, гривен в крупных. Э, Кісіті крупи клубов, ну а про стан відкритих спортивних майданчиків ми вже поговорили з паном В'ячеславом Євгеновим. Тобто, стан, м'яко кажучи, бажає бажати кращого, залишає бажати кращого. Я такий парадокс помітив. Українські олімпійці останнім часом провалюються на олімпіадах, інколи не провозять взагалі медалей. З іншого боку, українські паралімпійці зі спортсмени з обмеженими можливостями привозять дуже багато медалей. Добре, у перших немає умов спортивних умов, так? але у других і спортивних умов. Немає ще й здоров'я на 100%. Як пояснити цей парадокс? Пане Вячеславе? Дело в том, что президент Красации Инваспорта Сушкевич. Валерий Сушкевич, как раз э, с его подачи очень удачно он создал такой коллектив, создал хорошую базу подготовки паралимпийцев. И вот результат. То есть, если на таком же уровне э, спортсмены, обычные спортсмены могут тренироваться в таких условиях, начиная с детских спортивных школ, то есть с раннего возраста, и заканчивая уже на уровне сборных, сборной Украины, конечно, у нас могут возродиться и такие же результаты, как были в советские времена. все-таки Я... умовы, умовы, э, умовы там ну конечно, понимаю, дело в том, что проектом. я вот, как в детали у нас боксера, я представитель гребли академической. Я вам приведу такой пример. Когда мне избрали президента Федерации, ну это после развала Советского Союза, в Киеве было 142 тренера на Матвейском заливе. На сегодняшний день осталось 28. Далее, базы, которые тогда вроде бы отвечал каким-то качеством в те времена, хотя там ни души не ни было, ничего. И, и, далеко удаленность была в Матвеевском заливе все-таки, на трухано острове. Однако там были на каждой базе спортивные, детские спортивные лагеря. И каждый год там приблизительно около полутора тысяч вот таких детских спортсменов отдыхали и тренировались, имели такую возможность. Дальше, у нас каждая водная станция имела хороший спортивный инвентарь качественный на котором могли тренироваться Но умовы 20 так, лет умовы. не прибыл я даже ну, не я могу с вами самому. не согласиться в этом направлении нонсенс, который показывает по большому счету несопоставимые э, и колоссальные результаты паралимпийцев наших, э, которые не благодаря, а вопреки э, завоевывают огромное количество медалей. Э, те люди, которые ну, благодаря своей силе, воле, благодаря энтузиазму все-таки показывают э, те результаты, которые Украина может показывать. Еще раз хочу сказать, во главе всего стоит отсутствие финансирования. Но помимо финансирования должно быть культура, спортивская культура, должно быть массовое спортивное движение, которое необходимо развивать. Этим, как вице-президент Национального олимпийского комитета, хочу сказать, что мы сейчас сделали базу для такого развития. І будемо делать все для того, щоб а, традиції, які у нас є, вони от в розвиток власне вашої відповіді, що ви готові зробити, як власне змінити і зруйнувати цей пасівний спосіб життя, як відірвати нашого українця від, від дивана, від телевізора, зможе його вийти на повітря, займатися активним способом життя, фізкультурою, спортом, стати здоровішим. Ну, вы знаете, что если мы начнем по статистике говорить, то статистика говорит страшные вещи. Вдумайтесь только, 9 из 10 детей, то есть один из 10 детей, отвечают требованиям абсолютно здорового ребенка. То есть 9 детей из 10, они не отвечают этим требованиям. 63% украинских детей имеют опыт употребления курение 91 детей в возрасте 15 лет уже употребляли алкоголь и 15 процентов детей кури употребляли наркотики что всего протестают вот? а, ну а то, прежде, прежде всего мы с этой, на эту тему и говорим спорт занимайтесь спортом мы стараемся открываются школы спортивные школы спортивные секции мы стараемся сделать спорт массовым только ли с одной причиной забрать детей с улицы улица предоставляет им Алкоголь, наркотики, преступность. Не обязательно все из этих детей начнут завоевывать олимпийские медали. Но самое главное занять их. Многие из них станут спортсменами, некоторые из них берут в себя многие качества, которые помогут им в жизни. И самое главное, это дает им толчок для здорового образа жизни. Як пояснити переваги цього способу життя повинна бути якась програма, соціальна реклама? Я щось цього не бачу в засобах масової інформації? Ну я приводил, це... що з 400 трансляцій з часов в день основным нашим украинским каналам, все 2,5 с половиной часа, то есть 2,4 четыре десятых отводится пропаганде здорового образа жизни. Вот Виталий акцентировал на финансирование. Вот я ему э, такую информацию я уже давал, по-моему, еще, наверное, может, напоминаю, или э, так интересно, как депутаты Киеврады. Рады. Э, э, при Омельченко, еще старым мэром, у нас финансирование э, про, вернее, финансирование не лечения, а профилактики. То есть через спорт, через активное занятие спортом. Разница между финансированием здравоохранения и физкультурой. Знаешь, сколько было? Четыре с половиной раза выделялось больше денег на лечение. Так? Сейчас, в 2009 году, статус управления, возьмите цифру и укажите, что разница увеличилась с 4,5 в 52 раза. Если на медицину выдается уже более 2 миллиардов, то в прошлом году дали всего 35 миллиардов получил управление по, Главное управление физической культуры и спорта на... Я, кстати, на <laughs> это, ну, это пояснить можно элементарными вещами. У нас, давайте говорить откровенно, страна находится в лидерах по коррупции. Чиновники, которые необходимы заботиться о проблемах людей, они ездят на хороших машинах, разъезжают. Никто у них не спрашивает, за какие деньги они, имея заработную плату в несколько тысяч гривен, они имеют возможность покупать все машины стоимостью несколько сот тысяч долларов. И по большому счету не делают то, что делегировали им, и э, необходимые долж, должности. Э, проблема в том, что по большому счету э, нет финансирования. До тех пор, пока у нас две трети бюджета Украины будут находиться в тени, э, финансирование найти невозможно. А до программы до тех, пор, есть? До тех пор, а в, есть есть э, в Киеве огромное количество программ, но и по э, велосипедным дорожкам, которые уже обещали mm. огр огромное количество, по, э, по спортивным площадкам, мы вспомним то время, когда массово убирали стадионы, в, и на месте стадионов и спортивных площадок вырастали э, высо высокоэтажные дома. Просто выгоднее кому-то продать эту площадку э, и построить там небоскребы, а в том, что дети не, нечем будут заниматься, и, то есть той инфраструктуры, которая необходима для этой. Э, для жителей этого микрорайона никого этот вопрос уже не интересует. И такой вопрос, все эти вопросы к здоровому образу жизни должны иметь системный подход. То, что касается алкогольных напитков, то, что касается курения 50% украинцев каждый второй курит. А, ну, здесь не нужно изобретать велосипед. Нам необходимо посмотреть самые прекрасные, хорошие примеры наших соседей, развитых стран Европы. То взяти, методы борьбы с этим, так? А и... зачем мы изобретать велосипед, когда он давно уже изобретен? И а, результаты этого прекрасные. Во многих странах а... Менталитет тут не играет Вы знаете менталитет. Хорошо. Нужно менять менталитет. Если, если Люди курят, что значит менталитет? Люди употребляют спиртные напитки, менталитет нет. Я это раз, культура. А еще Вообще уровень загальной культуры. Это куль... уровень... Там в Европе это... все привыкли жить за правилами. У нас с этим Можно... но Я нигде в Европе не видел, например, мода гулять с бутылкой пива. У нас молодежь кричать их закрывается в городе Киеве конец недели, пятница, то есть суббота, воскресенье, и массовые прогулки с бутылкой пива в руках. На Западе, даже если открытую бутылку пива найдут у тебя в машине, тебя могут оштрафовать. Мы уже не будем говорить не о распитии в общественных местах или прогулках, распивая эти напитки в общественных местах. Курение запрещено в общественных местах, запрещено в ресторанах. И общество поддерживает это. Я думаю, что это мы должны начинать Не критики, а з самих себе давать детям, дітям я могу сказать уровень заболевания легче предотвратить, чем потім лечить. уровень смертності, уровень заболеваний і так далі тому подобне. Дякую в Україні зараз активно готуються до євро споруджуються об'єкти інфраструктури, але чи при цьому приділяє держава увагу іншим видам спорту за вашими оцінками, пане Вячеславе. Дело в том, что, конечно, страна должна показать все, что она может в части Евро-12. Вот, мы должны, говорится, подготовиться хорошо, дать возможность хорошо провести это мероприятие. Но рядом с этим обязательно все-таки параллельно нужно заниматься и массовой физкультурой и без так, не, такой объект, как построили, например, Донецкий арену, вот, ну не все у нас могут, у нас отметок, говорится, немного, а вот для того, чтобы построить во дворе площадку, вот в Италии, я знаю, регулярно, постоянно строят детские спорт площадки, я регулярно каждый год своему району дарю спортивную игровую площадку. Вот это, как у меня говорится, каждый год обязательно. Тем более, что вот Виталий, знаете, я изобрел новые спортивные игры в площадке для них с учетом наших возможностей. Они очень малое место занимают, очень эффективно, поскольку на них можно играть круглый год. И она занимает всего 10 метров в диаметре. Вот такие площадки эффективность, я даже специально разработал формулу эффективности спортсооружений, руководство из которой можно на сегодняшний день определять, что в первую очередь нужно строить для того, чтобы поднять массовую физкультуру. Зачем нам строить такие в будущем стадионы, большие, громадные, если согласно моей формулы, то что это самые низкоэффективные сооружения. Да, они должны присутствовать. Большой спорт должен быть, футбол должен быть. Вот. Но в первую очередь на сегодняшний день, с учетом нашего возможности, конечно, в очередь надо строить спортивные площадки во дворах. Где душевых не надо. Человек дома помыл, пришел, помылся. Начинать с малого, пане Виталий, будь ласка. На завершение, ваша думка. <coughs> э, Нема такого дисбаланса, да? Зараз все на футбол даем, а потом будем на зимовую Олимпиаду. Несомненно, несомненно. Евро-2012 <coughs> это возможность для нас презентировать нашу страну. К нам приедут наши гости. Мы для этого делаем инфраструктуру, нам помогает Европейский Союз создать инфраструктуру, аэропорты, дороги, спортивные сооружения, гостиницы. Но несмотря на это, я уверен, что, не соглашусь с вами, нужно и стадионы строить в то же время, нужно и спортивные детские площадки, и развивать комплексно, и многим видам спорта. На футболе у нас не зацикливаются все, хотя это любимый вид спорта, я думаю, что, да, в, старый. этой студии, в этой студии мы все являемся большими лечиками будем болеть. Можно перелечить? На вашу думку, какие еще виды спорта перспективные в Украине треба. поддерживать? Ну, их много. Все у нас... сразу, возможно, выделить несколько. У нас э, гребля, у нас э, легкая атлетика, прекрасные э, перспективы. Ага. Я могу сказать, боксеры у нас хорошие традиции, хорошие перспективы. Скажи, борьба, очень много э, единоборств. Э, ну, я думаю, что э, по зимним видам спорта мы немножко проваливаемся, а все остальные традиционно у нас огромное количество рекордсменов, олимпийских медалей во многих видах спорта. Если поднимет только державное финансирование, одним реченьем, будь ласка, завершим. Что еще? Ну, нужно начинать с самих себя. Государство должно, необходимо концентрировать. Но очень здорово, когда есть инициаторы, энтузиасты, которые вкладывают в это время силы. Дякую. Це була програма про головне. Ми говорили про те, як пов'язані між собою здоров'я української нації и спортивні здобутки. На все добре.